Ну, сначала пролили смолой, потом нас. Растет и растет. попадает, где-то нет, это щебень где-то прилипает, где-то он такие плямы поставались, едешь как, блин, не знаю по гравейке по какой-то

И деньги целей будут, скажем, в траковкам, вся вот эта техосмотр, дорожный налог, у осталось России, два России, месяца. Август, сентябрь, ну октябрь в год, еще чуть-чуть. Два с половиной месяца. Сообщила, что за два года цены на продукты в России выросли на 32%. Напомним, Евросоюз продлил экономические санкции в отношении России до 31 января 2017 -го года. В Беларусь переплывший Черное море на самодельной лодке попросил в Румынии статус беженца. Об этом сообщил пресс-секретарь Дмитрий Мирончев. По его словам, сейчас мужчина находится в центре временного задержания. Вот я снова, как Саня говорит, в берлоге байкера. Вот стоит этот самодельный, накрытый весь, потому что Саня красил Ямаху. Вот она вся такая уже блестит. Такая, блин, красивая. Начал собирать, но пока нету колесо отдал на перспецовку. Поэтому пока так. Молодые... Что там? Показал, учебу, двух, а Сами тут попиваем. А что меня снимать там, блин? Байкера, что? Сказал, смотрит на настоящего байкера. Может, кто с Родины посмотрит? Может, да. Тот мотоцикл, ну это потом можно Ну я слушаю его, он же есть. Нет, так надо хороший фильм, да? Может быть, тебя ты снимал Кумирова? Ну да, да, да. И снять это нормально все. Вот это интересно, конечно, поворотнички, все такое. Самодельные. А поворотнички ты где покупал? Ну, ну это, покупал. это какие вообще? Это же не мотоциклетные. Европейские И мотоциклетные. маленькие такие классные. Ну они знаешь, как яркие светят? Там диодики, да? да? Нет, там лампа, но очень сильная стоит. Интернация. Они прикручиваются, я просто это говорил. Ты куда хочешь можно

Да. И... Саня железо тягает. 20 -20 дождь, возможно, Ладно, все, да, да, хорош. Снимать. И Будем и пить, пить кофе. И и старо, сетя... Ну, когда ты планируешь ее завершить? Ну, всё после завершим. выходных, короче, да, как съездим